У нас досі комікон, у нас досі багато людей, і шуму довкола, тому вибачайте за такий звук. Але ми продовжуємо спілкуватися з цікавими людьми, які знаходяться довкола нас. І зараз в цьому кріслі нам проти мене. Я бачу чудесний бейджик з написом Бос. Тому, будь ласка, представтеся босом чого і наскільки великим і наскільки важливим ви безпосередньо є. Мене звати Олександр Тичинчук, я власник компанії Геймсіс. Мы занимаемся организацией мероприятий игровых, околоигровых, киберспортивных. И занимаемся этим более трех лет. В этом году мы приняли решение, что пора все наши силы собрать в кучу. И в партнерстве с ивент-агентством «Икра», это очень большое ивент-агентство, оно на рынке уже более 12 лет. Поэтому их ивент-опыт, наш игровой опыт вместе мы объединили и решили собрать вот такой аналог игра мира или геймскома в Украине. О, oh, окей. Okay. И відразу питання приблизно, коли, в яку пору року, чи хотя бы в який місяць це чекати? Это будет в марте. Мы пока не можем точно назвать даты. Uh, это будет точно в дворе спорта. И именно из-за дворца спорта мы не можем пока точно назвать даты. Зрозуміло, зрозуміло. Да, мы знаем, как оно проходит, потому что еще были своего часа истории с киевским мейджором по доте, когда... Хотілося б палац спорту, але от якраз дати, так. Окей, тоді, як мінімум, будемо чекати якихось активностей, але от в цілому паралелі зрозумілі. Але якими саме компонентами, чи точніше, як ви от будете ділити, чисто навіть як тут є на коміконі. Мейнстрімний геймінг від, скажімо, кіберспортивної зони, як воно буде організовано, щоб воно все не збивалося в одну. Смотрите, двері спорту буде розпределені на кілька частин. в середине чаши будут стоять две сцены спиной друг к другу. Одна из них будет полностью посвящена киберспорту, на нем будут происходить аматорские турниры, а также шоу-матчи с участием приглашенных гостей, звезд киберспорта, ну и прочих, прочих, прочих интересных людей. Ну, а как минимум список дисциплин, какие там будут подставлены, уже можно назвать? Мы точно возьмем Counter-Strike, Dota, как основные, а, потому что это классика. А, Fortnite будет представлен тоже точно. А, а PUBG? PUBG будет представлен, скорее всего, как аматорский вид а. спорта. А, Overwatch очень хотим. Мы ожидаем на поддержку Blizzard давай так. А, так это называется. Инсайдики. Ага. А, вот. И ряд Близзардовских игр, Hearthstone, Heroes of the Storm, Overwatch. Вау, классное покрытие на самом деле. А вот относительно мейнстримной игровой зоны, ну скажем так вот, у нас выстачает нормальных студий, то есть и те же такие Ubisoft, Frogwares, 4A Games, и они будут представлены, или хотя бы их проекты уже будут на тот момент на загальных публичных стендах? В первую очередь мы ожидаем поддержку от студий, которые представлены в Украине, то есть Wargaming, Ubisoft и так далее, да. Но мы уже ведем переговоры с другими большими студиями. И вот мое личное большое желание – это представить Devil 5 в Украине. Вау! Wow. Ну, а Я также... доеду из до лица обожания, согласно, согласно а, а, также многие другие игры, которые будут представлены как новинки в то время года. Ну и, в принципе, вот подобные фестивали, это, в первую очередь, много в чем такие себе комьюнити-бейст заходы. Чи будет у вас передбачена какая-то взаимодействие, скажем так, с индийскими и украинскими разработчиками, которые просто захочут показать свою уроны, хотя на большом стендапе. Будет ли такая возможность, такой сотрудничество? у нас тоже есть талантливые люди. А, безусловно, геймдев является неотъемлемой частью гейминга, поэтому ему будет посвящено а, очень много и времени, и пространства. А, в первую очередь это будет хакатон, командный хакатон для разработчиков. А, во вторую, конечно же, это лектории с mm именитыми, пока что я не смогу назвать, лекторами. А, и естественно, те, кто уже в геймдеве или те, кто хотят попасть в геймдев, смогут использовать этот фестиваль для себя максимально эффективно. Поэтому это ваш шанс. А есть какая-то хотя название, за которым нам следует будет его искать? Фестиваль называется The Gaming. Мы решили взять громкое название. прям Gaming. The ну, Gaming. но как минимум оно будет эффектным и так его будет проще что-то найти. А чому немає більше подробиць? Тому що ось тут зараз зверху з'явиться посилання на відео з пані Катериною з Юбісофф, де розказано, що таке договір про нерозголошення. Тому всі таємниці, всі подробиці відкриються в свій доречний час. А ви стежте за Gaming, чекайте анонсів і всього іншого. А про все про сам захід, вже пан Олександр і його партнери подбають, аби він був класний. Так що чекаємо вас у березні в палаці спорту. Дворець спорту спорта стане дворцом кіберспорту на ці два дні. Ого. Що ж, ну і звісно ж, підтримуйте це відео вашими лайками, вашими коментарями, поширеннями і підписками на наш канал. Адже це далеко не все, що з'явиться на Playway.net. До зустрічі! До зустрічі!